У неділю 5 травня олександрійці відзначатимуть свято Великодня з цим, мабуть, найдовгожданнішим святом весни пов'язано безліч традицій і звичаїв. Але як говорять священники, ці традиції часто не відповідають церковному уставові. Звісно, на Пасху у нас освіщається кулічі, у нас освіщається різні інші приношення. І здесь теж багато є такого. знаєте, не совсем правильно, тому що. Что... человек в этот день старается принести все, что есть у него в холодильнике, да, и осветить. В принципе, как, ну, осуждать не нужно, потому что ничего плохого там нету, с одной стороны. С другой стороны, церковный устав говорит о том, что, допустим, мясного в церковь заносить не нужно. Освещать, извините, водку или, или там еще какие-то горячительные напитки, ну, тоже не совсем правильно. Почему? Потому что, как бы, знаете, это все равно, что освещать сигареты. Но ну, никому же не придет в голову освещать сигареты. То есть это, это как бы антидуховно. До того же людей нередко настолько захопливает перед святковами тушня, что они даже забывают, а какой на самом деле духовный сенс несет в себе Пасха. Мы на самом деле даже очень часто не задумываемся о том, а что значит Пасха. Когда мы встречаем друг друга на улицах в этот день и в продолжении еще 40 дней, мы говорим Христос воскресе. И слышим воистину воскрес. Это не формальное приветствие, это не просто такие красивые слова, это выражение убежденности в, истины, в истинности воскресения Христа. Это не просто символ. Вот очень многие современные сегодня критики христианства говорят, ну, Христос, наверное, воскрес, но это вот больше как-то духовно, больше как-то символично. Ничего подобного. Церковь утверждает и будет утверждать о том, что Христос воскрес буквально. Он победил смерть. Он стал тем, кто превозмог законы бытия, такие для нас понятные, и кто освободил человека от рабства греха и рабства смерти от рабства страха, уныния, отчаяния, безысходности, Христос дарует нам в этом празднике прежде всего великую надежду. Надежду на то, что и мы, как создание Божие, не умрем, Вже давно в українців існує традиція випікати на Великдень Паски або Пасхальні кулічі. Деякі господині настільки сумлінно ставляться до цього процесу, що їхній настрій на свято навіть залежить від того, вдалася паска цьогоріч чи ні. Але така зовнішня сторона святкування Великодня, за словами представників церкви, на жаль, замінює його духовну складову. І вже мало хто й пам'ятає, яка історія цих давніх звичаїв. Сучастують від друга традиція достатньо древня традиція, коли на пасху ми. в красный цвет э, окрашиваем куриное яйцо, да, и это не случайно, потому что предание церкви говорит, что встреча Марии Магдалины, одной из последовательниц Христа мироносец Христовых, с императором Тиберием, э вот, э произошел такой как бы казус: она рассказала императору о том, что Христос воскрес, и что она исповедует Его как Бога, как Сына Божия, как Господа как спасителя мира, на что император сказал, что быстрее э, куриное яйцо станет красным, э, чем я поверю, что Христос воскрес. И так как в традиции древних евреев была значит, практика, когда они в путешествии брали яйца, действительно, это, это это исторический факт, потому что это кошерная пища, вот, она не могла скверниться. Вот, то Мария Магдалина преподнесла ему вот то, что у нее было, а было у нее вот яйцо и в руках императора, оно стало красным. Вот это символ обратно-таки, да, это, это как бы момент такого уверения этого человека, но это осталось в церкви и обратно-таки, видите, за внешней стороной скрывается очень такой, я бы сказал, глубокий смысл религиозный. День самого ранку, як ніколи, можна побачити групи людей, які зі святковими кошиками рухаються у напрямку до церкви, щоб освятити приготовану їжу. Повернувшись додому, ці люди розговівляються і вірять, що ось це і є справжня Пасха, що все зробили правильно, а всі давні традиції виконано. Та насправді церква говорить, що це не так, адже Великдень це духовна радість, а не черговий привід вибратися з друзями на природу. Но якщо чоловік з Вінді А с утра вот пришел, да, вот давайте мы проследим, давайте будем честными. А с утра пришел, осветил, потом, значит, разговелся, потом собрались с друзьями, выехали на природу, сделали такой прекрасный пикник. Ну, все было хорошо, но, знаете, у нас же люди не могут иметь такую, знаете, золотую середину. Надо обязательно, извините, опиться, объездца, да, и, и вроде сказать, вот, ну вот, теперь уже вот Пасха уже на самом деле по-настоящему проведена. Это тоже неправильно. Я не против того, чтобы люди отдыхали, я не против того, чтобы они отдыхали на природе, но это должно быть одухотворено. Это не должно превращаться, извините, в пьянки. Это не должно превращаться в такие вот какие-то э, гулянки, потому что радость, веселье Пасхи, оно прежде всего внутреннее. Понимаете, не внешние. Очень часто так бывает в нашей жизни, когда мы думаем, что вот те или иные увеселительные мероприятия, они помогут нам как-то вот воспрянуть духом. Да, возможно, в какое-то время, но потом человек понимает, что, извините, он так отдыхал и так веселился, что сил уже что-то делать другое у него уже просто нет. Он уже настолько изнеможден, он уже настолько иссяк, он уже выжит настолько этим, если можно так сказать, такой мирской радостью, что уже делать хорошие добрые вещи у него и сил-то нет, и желаний нет. имеется. тож, відзначаючи свято Пасхи, церква радить віддати перевагу не смачним наїдкам і нестримним веселищам, а духовному осмисленню і самопізнанню.